Смотри. Здравствуйте всем, дорогие мои друзья. С вами у вас Семен. И теперь у нас, как вы видели все мои серии, у нас всего лишь, много серий у нас. Кстати, посмотрите серию все. Так, а тетя, на что вы смотрите? Вы смотрите на это дерево? Да. Это дерево, оно как это там водилось вот так. И это явление называется пупырчатое дерево. Пупырчатое дерево? Да. Ничего себе. Я прям его нашел. И, кстати, по нему можно ездить. Кстати, приходите в Санкт-Петербург, увидите вокруг есть площадка. Там есть это пупырчатое дерево. Хорошо. Ну, поскорее сюда приходите. Хорошо. Кстати, это для полтос по пулемету. Про кого? По пулемету наш. Ой-ой-ой, чуть не упал. Аккуратно. Все, заканчиваешь репортаж? Что не закончился? Что еще скажешь? Так, например, вот там, я вижу там, видите букву О, там дерево. Угу. Там. Дупло, да? Да. Угу. То есть всякие разные деревья есть. Ну, давай прощаться, тоже долго. И я сейчас еще что увидел, очень интересное. Угу. Все? Уличный цвет, длинный сачковый путь, там он двигается. Кто двигается? Луч солнечный? Да, солнечный луч, он двигается. Понятно. Ну все? С вами был Семен, ну всем и пока. Юху! Как